Я коммунист. Я сегодня сижу без куска хлеба. А за что ж меня стрелять, что довела так нас власть? Товарищи, защищайте, Мы защищаем. Нельзя так. Они сегодня снесут памятник. Завтра они вы будете на улице, выгонят всех с квартир. Почему? У нас даже не улыбайтесь, не надо. Улыбки тут не нужны. Мы не сегодня-завтра а останемся здесь без квартир и будем труситься. Будем бояться их. Не вставайте на колени, товарищи. Не вставайте, мы просим вас. Помогайте. Четыре, четыре президента стали миллиардерами. А мы, народ... Мне дали за 50 лет тысячу. Как ней прожить? Дети не работают. Тут тысячу мы делим на всех, чтобы купить только хлеба. И сегодня твари убирают Ленина. За что Ленин жизнь нам дал, товарищи? Ленин поставил, Ленин дал нам работу, Ленин дал нам жизнь. Нет Ленина, нет будущего. Не варим, а мы не дадим У А какая разница, Володь, что он тут будет стоять? Что вы где-то будете держать, Антонович? Владимир Антонович. Где решение на снос, где проект? Эй, Документы вот я... есть? Вы видели, что мы его сейчас снимали? Чем я вижу погрузчики, я вижу ну, да, машины. Мы просто хотим узнать, есть ли документы у вас, а есть ли проект. Вы что знаете, что должен был проект на демонтаж. Надо Кто народа иметь. Согласны подписал? ли народ, чтобы его сняли? Или это не законно? Или переименование площади, на которой народ живет, а потом сколько э, мороки им надо. Нет. Подписан ли этот документ всеми инстанциями? Проект на, на демонтаж. Да я не ну, компетентный с вами разговаривать. Наш народ стоит в за за этот памятник Ленина. То, его защитить, никто его не разобьет, не переживайте. Если вы захотите выйти и стать здесь так же самой, как и мы, его никто не разобьет. А если так просто выйти по, покричать, а потом уйти, это... Олег Федорович, дело, значит, народ говорить, я не могу объяснить ситуацию, я пыталась объяснить, но нет. Значит, я отправляю трактор, я отправляю кран.

мы решили за дорогу. выбрал, дальше. Привет, просьба, сейчас будет вот техника такие... памятник, не лезть под колеса. Обязательно, прям под колеса пойдем. <звук> <На>. <звук> Стой, стой, стой. Так, не ругаться, Не стой, тварь! Поверь, стой, тварь! Не надо, стой! И езжай. Уходи! Не, Уезжай! не надо, ну, не, шучу не шучу надо, не шучу надо, не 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 надо, без Сейчас он ну так, ты, сахар, х... а кошка, не в машину. Уезжай, сомнишь. тварь! Или да. а стекла ты побили. Уезжай, уезжай нервируй не, не народ. Но ты ты же нервируешь народ. Не, ты не понимаешь. Да что ж на народ прямо едешь, ты? а? Уйди, уйди, уйди. У тебя есть начальник. Ну ты вот что, ты что все скажи, ему. Уезжай, стекла побьют тебя. Хочешь, чтобы стекла побьют, да? Я не, что ты не ломайте. Подъехал. Что ты Уберите я выросла? народ. ты выросла? не ты выросла? Где ты выросла? Где не выросла? Где ты выросла? Где ты выросла? Где ты выросла? Где Где ты выросла? ты выросла? Где выросла? Где ты Где ты выросла? Где ты выросла? Где ты выросла? Где ты выросла? ты выросла? Где ты выросла? Блин, кому позабыл? Он Бога. никому не мешает. Я Это женщина. история. Да. Женщина? Да. Так, а так ведите себя я хорошо. Я нормально себя веду. Да. Плохая когда, она, хорошая. Вы выросли хорош при советской но власти но и уважайте что? ее. Ну что, ну что, она будет уже быть? Хватит. Да причем там Людей, Мы будем уважать, демократия. Правильно? Демократия. На бумажке демократия. Вот завтра поставить другой памятник, люди свалят ты. Не уважаешь. Оформляйте а все документы, как положено. Без оформленных документов, никакого демонтажа вы не да, имеете права делать. Да. Это не да, да. пускай кого угодно, ну, не пускай. Не пускай, надо, не пускай надо. Пускай проект не нельзя, сначала. А? а вы людей, вы людей вам поставляете. Мы громада город, мы с представителем КП «ЖЭУ» снять из пьедестала памятника Ленина, о чем ставим свои подписи, требуем проведения референдума по этому вопросу. Уже есть время. Пошли подписи. Мы вынуждены были под силовым давлением проголосовать за все эти вопросы. С инициаторами проведения э, этой сессии, э, мы вели переговоры, давайте мы постараемся сохранить этот памятник. Проведем референдум. И такие предложения были. Они сказали нам так. И это подтвердилось в дальнейшем. Если вы, если вы не примете это решение сами, он просто будет развален. Хотим мы этого или нет? Конечно, мы этого не хотим. Но скажите, мы решение приняли. О, я говорю вам. Решение приняли все, и мы за это, и мы за это, и мы за это проголосовали. С какой целью? Мы проголосовали за это для того, чтобы сохранить этот памятник. Чтобы не произошло то, что произошло в Киеве, в Днепропетровске и в других городах. Его, его просто-напросто завалят здесь, разобьют и все. И сдадут в металлолом. Да, совершенно верно. Люди, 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 Э не понимают, что надо бороться не с памятниками, не с памятниками. От того, что сейчас этот памятник отсюда уберется, нам с вами жить не станет лучше. Или площадь переименует в площадь мира, как было предложено. От этого нам станет лучше жить, не станет. Но таковы нынешние условия, поэтому для того было принято решение демонтировать памятник и на временное хранение его сейчас сдать по Что сейчас и приехали сюда работники по ЖРУ. Притом поставили срок до пятницы. А пятница завтра. Вот скажите, пожалуйста, если мы с вами, вот тут сейчас не допустим людей, которые э, демонтируют памятник. Аккуратно демонтировать. Аккуратно, совершенно верно, его на хранение сдадут, сдадут предприятию, у которого он числится на балансе, и он будет там в дальнейшем. Этот памятник было предложено поставить с э, южной стороны музея там, где огорожено, <связывание> Вот. Нет, такое, такое, решение, такое, решение, такое решение было принято, понимаете? Вот его ведро, да, переворачивали, Какой? Э, площадь длинная, там жила 20 лет, работала в Анталуне. Я жила в Новопетровске 20 лет, училась и жила и работала на школьной в областном онкологическом диспансере с 21 года. Я этот город очень хорошо, знаю. И вот памятник Ленину, вы же знаете, что Петровск это город боевой славы, э, революционной славы. Памятник Петровскому, памятник да, к да. Ленину, там памятник Асиору, Вот там и не надо было, наверное, памятник сносить. А у нас, я считаю, его просто необходимо не сносить, а демонтировать и отправить в музей к привозу. Я обращаюсь к сторонникам идеи. Прошу внимания Я обращаюсь к сторонникам нашей идеи. И тех, кто поддерживает Ленина и его память. К сожалению, 23 года мы жили без Ленина в голове. Я бы сказал, и без Бога в животе. К сожалению. Такие реалии. Сейчас я вам объясняю следующее. У нас состоялось спортивное собрание в субботу коммунистов города. Мы рассуждали на эту тему, обменялись мнением. Предварительно было решено, что мы, так же как и вы, те, кто против, мы тоже будем выступать против. Но реалии следующие. Даже те вот наши с вами жатоводцы, земляки, которые участвуют сейчас в самообороне, они в принципе тоже здравомыслящие люди. Я вас просто прошу, ситуация следующая. Они тоже не смогут скажем так, отбиваться от возможных заездов каких-то непонятных радикалов со стороны. И я вам скажу, в прошлую ночь самооборона охраняла памятник вместе с членами Компартии. Ситуация следующая. Если бы коммунисты города и все сочувствующие могли обеспечить охрану здесь круглосуточную, постоянную, вопросов бы не было, никто бы его не снимал. Поэтому памятник такой стоит несколько миллионов, чтобы его заказать. А теперь, теперь давайте подумаем, кто в нынешних условиях будет заказывать этот памятник и будет его финансировать. Поэтому ситуация следующая, чего надо снять и сохранить, положить на склады, как говорится, до лучших времен будет востребовано обществом этот памятник, он станет на свое место или на другое. Если не будет востребован, значит он будет, послушайте сюда, будет в другом месте. Сейчас вот эти радикальные заявления, что мы за Ленина и все не дадим, вы сейчас развернетесь через 10 часов, через 5 суток уйдете, снимется охрана, заедут радикалы и разрушат памятник. Поэтому во имя сохранения памятника мы вас просим, не препятствуйте ПЖЭО, чтобы они сняли памятник и положили на сохранение. В Великую Отечественную войну вывозили заводы, а потом возвращали. Поэтому я вас умоляю, не препятствуйте, пускай ПЖЭО сегодня демонтирует памятник Ленина. Gracias Украине охранять... вчерашним днем принят закон. Турчинов охранять... подписал его этот охранять... закон, проголосовали. Так... Прекратить снос памяти. Кто его, его будет охранять? Да. ты придешь и будешь станешь под ним охранять. Зачем? Зачем? зачем на него? Да что не его давайте, Культурно только... снять и поставить а его где в руку, хотите. А кому а вы мешаете? Кому вы мешаете? Не мешайте, молодым людям свою свою Просто. Давайте вместе с нами строим. А <къех> <Вчера къех> Зачем вы? Вы, вы, вы сами разделяете нас. Вы понимаете? Вот вы нас вы будете будете вы будете прошлого, не будет прошлого, не будет не настоящего. Не <къех> будет прошлого. Да Нет, вам <къех> Пошли помогает. поближе. Вы ещё жизни не видели? Да, понимаю. Понимаете. Родителей спросите, может быть. У вас родители умеют. Стань сюда. Спросят. Вы так и снимайте.